Я вітаю радіослухачів Хвилі 100 ФМ і телеглядачів Чернівецького променю. З вами Богдан Ластівка і це Ластівчине Гніздо. Є таке російське прислів'я, сіла єсть у Мані надо». Але я думаю, що це прислів'я аж ніяк не підходить до спорту, тим більш до тяжкої атлетики. У нас гість в студії сьогодні. Найсильніша людина в Україні з 2009 року, в Центральної Європи з 2012 року, переможець та призер етапів Ліги Чемпіонів і рекорд. Мира, свиту, и костянтин Ильин. Костя, доброго дня. Добрый день всем. Костя, спасибо, что ты пришел к нам сегодня. Спасибо, нашел, что пригласили. Нашел время поговорить, пообщаться. Константин Ильин известный человек, не только в Черновцах, на Украине, далеко за рубежом уже сегодня, но, наверное, все-таки я думаю, есть люди, которые бы хотели услышать э, твой, так сказать, жизненный путь. Вот говорят, что дорогу осилит идущий. Вот my way, мой путь, твой путь в спорте, именно в тяжелой атлетике. Когда ищем чего да, Это богатырский тяжелый. спорт вообще, это не тяжелая атлетика. <laughs> в атлетике это что-то другое. А, богатырский спорт, он же объединяет в себя 80 разных движений. Они идут и на силу, и на ловкость, и на скорость, и на взрывную силу, и на выносливость. То есть тебя тестируют на соревнованиях шатко можно, как говорят словаки, да, к примеру, по-разному, знаешь, чтобы выявить твой потенциал и выявить лучшего спортсмена на состязаниях. Конечно, не без того, что они хотят лучшего, ну, как бы по своих спортсменов делают, и тебе приходится бороться на, чужой территории, но мне к этому не привыкать. А в принципе, как ты сказал, дорогой силе ты идущий, я должен был определиться, я тренировался все время, как бы, то есть я видел себя как спортсмена, помню, мне еще покойный отец говорил, Сынок, кем ты хочешь быть? Я говорю, спортсменом папа. Он мне говорит, а если ты за что будешь? Жить ты за что будешь? Вот так, да? Да. Но ты доказал, что все-таки спорт может являться, так сказать, и неплохим куском хлеба. Не знаю, как на сегодняшний день. Ну вот. А с чего именно началось у тебя? Да, не в нашей стране, то есть, Не в нашей стране. Сегодня, да? Да. да мы переживаем сегодня такой тяжелый этап. Расскажи, вот как. Кому-то нач... полегче, я смотрю. Кто-то переживает, люди переживают, а кому... а кто-то празднует свой первый миллиард. Да, да. да. Ну, к этому мы обязательно сейчас вернемся. Все-таки твое начало в спорте, вот именно с каких, после армии это было, до Не, армии? до армии я с 10 лет был такой, уже умер он, Кузьмин, тренер по боксу. А Владимир Васильевич, он пришел в школу и, короче, пригласил на бокс. То ребята тогда все ходили на борьбу. Но мама меня не пустила, потому что говорит, тебя маты будут коцать. Но почему-то она пустила меня на бокс. То есть то, что по голове бьют, и как бы не было так страшно, как то, что маты будут бить. Uh -huh. И как бы я пошел, и бокс это вообще превосходный спорт. Я был больным этим спортом. Спортом он дает очень хорошую координацию и выносливость. То есть то, что мне пригодилось в жизни, закладка у меня была чисто боксерская. То есть как все ребята того времени я занимался и каратэ, то есть очень долгое время, где-то 12 лет, у меня с 10 до 22 я занимался единоборствами. Но 15 лет я попробовал первый раз покачаться. И после этого я вот у меня снилось, что я качаюсь. И кстати, вот первый раз, когда я выступил по богатырям, это было 10 лет назад. И меня после этого снится, что один день снится, что я выступаю, второй день снится, что я выступаю, третий. И Растюк мне звонит, ну, як ты, Кост, такой, типа, видишь, шоу визмагань? Я говорю, Вася, ты знаешь, три дня подряд мне снится, блин, одно и то, что с утра до ночи. то есть с вечера до утра, знаешь. А он говорит, а крепатура типа, есть, но мышцы болят, типа, под утро". ну, Понятно, да, я да. Я ему как -то только рассказал, знаешь, у меня уже, знаешь, уже перестало сниться. Ну, он мне звонил, чтобы пригласить на очередное соревнование, потому что в первом соревновании, как бы, я выступил неизвестный спортсмен, да, он стал сразу с призером, и он меня начал приглашать, был такой кубок Василия Верстюка. И он как бы для аматоров, чтобы выявить потенциальных спортсменов для сборной. Я на нем воспитался, Вася постоянно давал сложнее и сложнее упражнения. И, в принципе, через два года я уже стал вице-чемпионом Украины. И потом и в 2009 году я уже выиграл Украину среди всех, кто тогда был самый сильный Украине. Пиканов, Чупринин, там Алашин же на сегодняшний день там он выступает еще, там, Юрченко, это все двукратные чемпионы мира, то сюда я всех там одной левой. Нет, это прекрасно. Скажи, вот время, когда ты э, ездил от Украины на соревнования первые, вот ты защищал честь не только я еще родного города Черновцы и защищаешь честь Украины. Украина, государство, помогает э, тебе. Ну, единственное, что помощь, это когда я выступил, выиграл Украину, мне позвонил за министра МЧС, это да, Шандра был такой, он, кстати, отличный мужик, и говорит, мы бы хотели видеть вас, чтобы вы у нас работали. То есть они приглашали меня работать, и говорю, то есть, но ну, я же постоянно выступаю, то выступать только хорошо, и то есть я служу в МЧС, на самом деле МЧСник, обожаю их, спасатель, да, и выступаю за нашу страну. Это единственная помощь страны. Но еще, то есть, была помощь от людей отдельно, но так как политика такая государство, что бизнес, бизнес, наоборот, обдирает, не поддерживает, то этих людей, ставят, богатых, становится все меньше и меньше. Единицы только выживают. И, знаешь, и, то есть, людям тяжело поддерживать спорт в нашей стране. База есть, у тебя здесь есть, база, на которой ты тренируешься обычно. То есть я сделал сам себе базу и тренируюсь в спортзале в МЧС на Хатинской. Угу. Хатинская сделал себе базу, там хороший зал, правда зимой он не отапливается, у меня даже в баллон кислородные чемоданы сделал, да, туда вода была залита, на морозе он лопнул, просто там минус 20 было, помню, было на улице минус 32, в зале минус 25, но мы тренировались. Я помню розыгрыш, я тебя разыграл когда-то в эфире по поводу вытягивания какого-то Кстати, движения. Семенюк, да, он мне тоже помогал, ну сейчас тоже такая политика, что... Иван Семенюк, да. да. Да, он, кстати, многим помогал, отличный мужик вообще, многое про него говорили разного, но ну, я могу сказать, что хороший человек. И я сталкивался. И он да. как раз, вот я приехал к нему, он говорит, кустик закладывал, он сам подарки грузил, я еду в детдом раздать подарки детям, он с попом каким-то разгружал быстро. Я, они поехали, и он соскочил с трассы, я ехал, смотрю, и они там с гаишниками, тут жив вместе пихают, туда-сюда не могут вытащить. Я говорю, спокойно, ребята, выверни руль, стал, уперся, Вытолкнул толкнули джипики, это он поехал, детишкам дал подарки. Вот, вот это прекрасно. Иван Семенюк, я тоже могу сказать о нем хорошие слова, потому что человек помогал и мне в том числе. Вот скажи, кто из предпринимателей, кто из э, наших черновчан... Раньше помогал. А, да, раньше там... помогал. Давай назови этих людей. Я скажу, да, Скажи, не знаю, Это Орлецкий Василий Григорьевич, то есть он сейчас в Буковине, да, был, да. Mm -hmm. Сейчас он в Киеве выбирался. Семенюк, вот реально, и Михалишин. То Виталий? Есть, да, Виталик у меня реально помогал. То есть я вам скажу, что когда вот возможность была, да, он мне помогал, вот это все дело, знаешь, как обычно. Я выиграл одно соревнование за другим. Вот реально я выходил, у меня был надрыв бедра. Я поехал в Словакию, меня залечили за две недели, то есть это реабилитация только шесть недель идет. Я через шесть недель выступаю, выиграю одно соревнование, через неделю выступаю в Кубок Мира, выиграю второй Кубок Мира и еще одно соревнование, три соревнования, каждую неделю победа. И у меня, конечно, не соревнованием была победа или призер. То есть помощь очень влияет, потому что ты чувствуешь, что еще как-то тыл прикрытый, ты один в поле воин, или там можешь опереться. Где-то ты там, например, потянул, тебе надо, блин, средства восстановиться или еще что-то, знаешь. Совершенно верно. Надо. Поддержка, тыл, это очень важно, очень важно. Кстати, Виталик, я могу сказать, у него много слова, потому что он человек слова, он держит слово. То есть он говорит, и он слово держит. Знаешь, потому что очень многие говорят, я вам скажу, я в Америке, когда выступал на Арнольде, есть такой Грего, да, он, у него эпицентр, слово много, что хорошие люди скажут про него, может, кому-то он помог, он там у -у -у. на штанге бегает. Но лично мне мы сидели за одним столом. Он, все, ребята, блин, приезжайте с этого, я вам помогу со сборами, туда-сюда мы сидим за столом. Я говорю, президент федерации приезжаю, то есть Александр говорил, что можете прийти туда-сюда. Он приходит через неделю. Он говорит, а где же вы ходили? Типа в отказ, а Киба говорит, президент федерации, а что поменялось за неделю? Как бы ничего не может поменяться. То есть то, что он говорил, там сидела, может, переводчица, может, еще кто-то сидел, может, он просто пытал, ну, пыль в глаза пускал. Но я говорю, что есть и конкретные люди. Вот мне нравятся конкретные люди. Если кто-то не конкретный, я отметаю их жизненный пути, я с ними не общаюсь. Мне нравятся вот ребята, которые конкретно говорят и делают, и отвечают за, за свои слова. Как? То есть я сам такой, потому что я сказал, мы встречаемся тогда, значит, мы встречаемся тогда. Я сказал, это делаю, значит, ты это должен сделать. Ну, есть люди обязательные, как мне еще отец когда говорил, есть люди необязательные. Если у человека нет пунктуальности, ему привить ее практически невозможно. Точно так же, как у человека, если есть желание идти, стремиться вперед, решать какие-то вопросы, идти через эти преграды, которые нам жизнь, к сожалению, жизнь непростая штука, мы это понимаем, думаю, ты понимаешь, это более, чем кто-либо. Вот ты про Словакию начал говорить, но самое главное, я хочу личный вопрос тронуть. Когда ты приехал однажды на соревнования в Словакию, ты познакомился там с очаровательной, симпатичной девушкой. Вот расскажи, пожалуйста, с какой девушкой ты там познакомился и кто эта девушка для тебя сегодня? Ну, я тебе, честно скажу, такой острый вопрос. Ну, жизненно? Это по говорят, приятелька, она моя приятелька. Приятелька. Да. Хорошо, приятель. То есть вы вместе живете или вы вместе просто дружите? Ну, трудно сказать. Трудно сказать. Это тяжело, все-таки да. Идут определения в жизни. Определения. Но есть... Ты чувствуешь какое-то моральное от этого? Ну, поддержку, я понимаю, личные отношения там это один вопрос. Я тебе скажу, то есть... Помогает женщина, вот... Женщина-мужчине помогает, знаешь, как есть дама сердца, вот у рыцаря был, да? Да. Вот что-то в этом есть реально. Вот если есть для кого еще что-то делать, знаешь, как подвиги, то у вас есть еще больше мотивация. Мотивация очень важна в спорте и важна в жизни. Если у тебя есть мотив, ты идешь через это, знаешь, ты там пунктуально это нам держишь. Две тренировки, три в день, до убоя, там то Но если нету мотивации, ты как расклеенный, ты не собранный. Что изменилось в Украине, вот, скажем, взять спорт, отношение лично к тебе, в твоем, так сказать, да, вот два года назад, например, три года назад и сегодня? Это я скажу, что стало намного хуже. Как ни как ни странно. То есть, если говорят о революции гибности, то сюда мы там сделали, то, но реально такие ухудшения пошли, что говорить о каких-то достижениях, просто даже, знаешь, язык не подумает, не, даже не можешь говорить, э -э, цены поднялись, лекарство поднялось что-то там говорится, знаешь, ну как бы ставится, мы там сделали, там убрали, но все как бы изменения, которые люди хотели, за которые погибали, они как бы хотели лучшего. Но если бы люди знали, что будут такие изменения, я думаю, они бы 10 раз подумали. То есть мы стали, стали все хуже жить. То есть спорт вообще, я тебе говорю, у нас вообще единственная область в городе, в которой нету штанги. Я знаю, у Украине есть потенциально сильная девочка, которая может стать сильной олимпийской чемпионкой. Я даже не хочу ее давать. лучше здесь, знаешь, как бы свой будет реально чемпион. Я вот я смотрел на эту девочку, она реально будет чемпион. Нет штанги как спортивного снаряда или нет штанги? Нет э, штанги как вида спорта у нас. Как вида спорта у нас в нету Нет. Нету зала, ничего нету, не можно готовить. И я говорю, что очень сильно ухудшилось и вообще положение людей. Вот я вчера был в магазине, да, то есть ты каждый день заходишь. Да, Ситуации разные бывают. И то есть женщина зашла, зашла такая, смотрит, боже, какие цены понимается хотела хлеб купить 825 да сказали она не купила она ушла то есть она как бы не купила хлеб она осталась без хлеба то есть спрашивается куда мы идем да я когда-то написал такое стихотворение по поводу этого многих женщин украины кормит проституция но ее нам запрещает наша конституция продаем страну налево это проституция а народ сидит без хлеба это Конституция, но из песни, как это говорится, правда. слов не это правда, это действительно так. Что бы ты хотел вот какие да минимальные это... моменты, которые бы ты хотел, вот как спортсмен из себя, что бы ты хотел, чтобы у нас в Черновцах появилось, и что нам надо в первостепенно? Ну, первостепенно, я тебе скажу, я понимаю, что люди там накормленные должны быть, знаешь, что это все. Там, но ну, я тебе говорю, что дороги. Дороги – это артерии, по которым движется кровь. Реально, у нас нет дорог. И я вот приезжаю, когда я устаю ехать от этих ям. Просто устаешь, знаешь, потому что машина есть, туда сюда. Даже люди, если ходят пешком, они спотыкаются. Яма – это пылище, идет ребенком. Мама, я смотрю, машина проезжает. Этот ребенок внизу, он начинает эту пыль всасывать. Ты понимаешь, я смотрю и просто, знаешь, Думаю, тот развал, схождение, которое идет о добыче газа у нас, да, что нам рассказывают, знаешь, потребление населения, поскольку нам продают, у нас дороги должны быть позолоченные. Да, я согласен. Я много роликов смотрел в Ютубе с нашим премьером, да, как он там чокался с Азаровым, блин, да, и там целовались, да. Что он там ему пи, дифирамбу попил, как он за ним наблюдает туда-сюда, и потом, что он кричал, да, к примеру. Знаешь, вот то, что ты сказал про проституцию, это одно и то же. Я согласен. Много фейков, конечно, есть в Фейсбуке, но народ на сегодняшний день настолько грамотный, что мы все видим и чувствуем. Народ чувствует отношения скажу сегодня. Возьми министра э, Кирпу и министра сейчас Бурбака. Хотя они с Яценюком они не кореша, да но для города это никак не ощутимо, вообще никак не ощутимо. Думаю, если бы мой бы был друг премьера, он сказал: "Слушай, ну ты как бы здесь родился, здесь твои друзья то сюда Помоги как-то на дороге или еще на что-то. Ты министр транспорта. Кирпас сколько он церквей построил, блин, сколько он всего сделал для страны. Куда я раньше больше по Украине катался, чем по Европе, да?" И куда бы я ни ездил, знаешь, вот, к примеру, все там мне говорят, вот, приезжаешь с вокзала, это сделал Кирпа, приехала в Харьков, это сделал Кирпа, это Кирпа. Человек за небольшое время оставил огромный след себе, а этот человек министром был, он уйдет, никто о нем никогда не вспомнит. Мы можем вспомнить, наверное, что был очень хреновый министром, понимаешь? Вот так да, можно. Согласен, вспомнить. согласен. Кирпа очень помогал, да. даже вот Лощуку. Ну Он просто модели. обалденный был, мужик. И я думаю, что его, как бы, блин, просчитали, что он может быть президентом страны, его просто тупо убрали, понимаешь? Его просто аналитики просчитали, что он может быть, за него проголосуют. И его политика была процветания, понимаешь? Он сделал, и, может, он для себя брал, но он делал больше для людей, он созидал, понимаешь? А то, то что сейчас я вижу, знаешь, вот, к примеру, год ничего не делалось, то есть ни дорог, ничего несу. выборы, да, я вот ездил я по Крыму, выборы, те деньги, что саккумулировались, они сейчас где-то там что-то асфальт подлетает туда-сюда. хороший момент, если это будет как бы подарок. Но я думаю, что это не будет подарок. Это будет подсчитка убыток, убытков, сколько пошло на выборы. А потом будет как бы восстановление, и людям поднимут еще что-то, что мы будем, должны будем оплатить, чтобы они вернули себе эти деньги обратно в карман. Да, ситуация действительно такая. Не ну, да. и я смотрю на это все, и хочется вот реально. Вот я говорю, что я буду голосовать за Михаилишина. Почему? Потому что я помню себя очень хорошо весна после очередного проезда по дороге. Я проехался грустный, потому что ямы ужасные. И это влетает, каждый автомобилист влетает в детали. Мы все это знаем, чем это заканчивается. И ты просто устаешь уже ремонтировать машину, да. Я открываю газету, у Федрука немає грошей на дороге, знаешь. Я думаю, типа не буду дороги сделаны, а мы ждем весну, чтобы уже были нормальные дороги. Я думаю, ну все, капец, дальше будем ехать. Тут его блю, снимают, приходит Михалиш, ну сразу начинается что-то делать. То есть он находит деньги, что-то делать. Он мог тоже бы сделать. Так, э, скумулировать деньги, где-то под выборы их выбросить, да, и там что-то делать, значит, о, вин робот, что это робот. Знаешь, да. надо понимать, делать разделение, где-то что вот сейчас делается, да, к примеру, это я тебе даю конфету, чтобы ты, мне сказал мне спасибо, да, грубо говоря. Или я тебе постоянно что-то делаю нормально, чтобы, знаешь, как бы мы были постоянно друзьями. Знаешь, да -да. ну, но это, это плоское сравнение, но такое пришло в голову. И, Костя в принципе, объектам, хочется, да. вот я вот Виталик смотрел, его, знаешь, как он постоянно что-то делал. Постоянно садике что-то там открывал, что-то там делал, знаешь, постоянно какие-то движения, там, блин, говорю, дороги, тротуары. Уже люди, знаешь, когда ты что-то делаешь, знаешь, как в армии говорю, что ту лошадь гоняет, которая пашет. Если вот я сам по себе был командиром, да, то есть, если боец, он, я знаю, что его не возьмешь в атаку, потому что он никакой. Вот такой идет только тот, который пашет, который сообразительный. И его уже люди начинают, а когда вы то сделаете, а когда вы то сделаете, а когда вы то сделаете, понимаешь? А тут человек закрылся очками, знаешь, глаз не видно, знаешь. Ну, что ты сделаешь? Больше 30 командировок я же читаю в интернете за, за год. Ну, а что полезного для города? А что полезного для города? Ну, Скажи... я привожу победы для страны. Да, знают страну в других разных регионах, боятся, да. Ты защищаешь Уважаю. честь Ну, понимаешь, раньше было как бы для страны важное вот всегда. Самые умные шахматы, самый быстрый 100-метровка. И самый сильный это была штанга. Штанги сейчас нету. Он умер как спорт, потому что он есть. Но стронгмены мы забрали вот, вот самый сильный. Самый сильный не может сказать. Но есть есть. Он Ирина. самый сильный. Да. Только может стронг сказать, что он самый сильный, он будет самый сильный в мире, потому что это силовая борьба без правил. У нас входят и боксеры, и борцы. И лифтеры, и, лифт... и штангисты, и культуристы. Это объединение многих сильных людей. И вот приходит я, я прихожу какой-то чемпион мира по штанге, я даже его не чувствую в нашем спорте. Он всего лишь чемпион мира по штанге. Понимаешь? Ты не собирался э, идти в политику? Нет, не собираюсь. Потому есть, что, да, спортом, понимаешь, да. тут нужна четкая организация, и если я уже говорю, знаешь, я должен это делать, и не то, что я не собираюсь это делать, это, я же все не смогу делать, это должна быть четкая команда, на которую ты положишь ответственность за проделанную работу, то есть, и я должен быть уверенным в людей, у меня нет такой команды, знаешь, чтобы я сказал, я, к примеру, был 100%, уверен, что они это сделают. Почему ну, мы можем, это... пользуясь случаем, мы можем тут вот с тобой сейчас создать какую-то партию или политическую силу? Ха -ха, давай попробуем, можно создадим может ну, быть... создать Там можем. Надо, чтобы она была не мертворожденное дитя, я а живое. Понимаю. Я, понимаю, я что... просто почему я сказал, я когда вот по жизни встречаю сильных людей, я имею в виду и физически сильных мощных физически. Почему-то эти люди всегда, ну, не знаю, мне попадаются такие, это люди добрые. Добрые, которые переживают за ближнего. Вот я в тебе вижу такого человека, не только спортсмена, который защищает сегодня честь Украины и честь нашего родного города Черновцы. Потому что не только певцы и музыканты, не только певцами и музыкантами, и художниками славен наш город, но и спортсменами в том числе. И примерами, да? И, ну, премьерами, это ты уже сказала, премьерами. Ну, я тебе скажу, что не самая большая наша гордость. Может, даже вообще не будет гордость. Может, история скажет, что это вообще был очень плохой. Возможно, такой момент придет, в жизни такой Украины. придет этап, когда ты захочешь все-таки пойти в политику. Я думаю, что такие люди, как ты, в политике нужны. А сейчас все-таки давай вернемся к нашим баранам, как говорят, к спорту. Какие последние соревнования, в которых ты принимал участие? И что ожидается у тебя в ближайшем будущем? Смотри, вот по итогу Центральный Кубок Европы вот, выступает до 13 стран. Я по итогу этого года иду тоже первый. Я выиграл, мы ну, уже недостижим для других атлетов, я выиграл этот кубок. И, конечно, желательно бы, вот ко мне, президент президент федерации, сказал, желательно бы, чтобы финал этого кубка был в Украине. А он бы хотел меня наградить. То есть э, здесь у себя дома, чтобы я провел соревнования, сделал э, дома, это все дело. То есть, я веду сейчас переговоры, и было бы очень хорошо, чтобы э, приехали спортсмены иностранные, знаешь, и поучаствовали. Последнее соревнование, что мы проводили, этап Кубка Европейского. Вот, например, он говорит, я бы, он сразу он сказал, я бы хотел, чтобы финал был в твоем, в твоем городе. Во-первых, горячая поддержка. У нас нормальные люди, знаешь, адекватные. Они отлично поддерживают, знаешь. Потому что есть такие холодные люди, что, ой, все, знаешь, а у нас горячие, знаешь, они болеют как футболисты, как за футболистов. И э, сама организация вот уже делала. То есть хорошо встретили, хорошо накормили, нормальный отель. То есть все было идеально. не к чему сказать, потому что я там и в Польшу приезжаю, мне не нравится покрытие, там я выступаю, могу там оступиться или еще что-то. Тут все было идеально. Соревнование было идеально, им понравилось. И он, то, если было бы неплохо, я бы тебя поздравил, знаю, что, то, что ты уже выиграл Кубок Европы третий, третий раз. Третий раз уже выиграл. Потому что в основном меня уже поздравляют. Поздравляли в Словакии. То есть мне давали там Кубок, но сюда он говорит: я бы хотел в своей стране тебя поздравить. Знаешь, да? ты в Словакии тоже имеешь базу тренировочную. А Умело там у него отель есть. У него на фоне отеля есть, есть тренировочная база, где приезжают спортсмены. И, в принципе, там массажи делаешь. То есть, очень хороший комплекс. Стренчни в, в городе. То есть я, я, я когда травмировался, я туда тоже при, приехал. У меня за, два, за, две, за две недели поставили ноги. У меня там просто травма была. Капец. Скажи, вот на сегодняшний день какие твои потенциальные... Э -э не партнеры, а конкуренты, скажем, да, твои соперники в спорте например, Но В каждой стране, но в каждой стране там по одному-два человека. Ну и страны, что вообще без соперников, знаешь, То есть, mm -hmm. там был, но он ушел, а замены не осталось. То есть есть государство, в которых тебя нет соперников. Но а вообще тут мы нет. говорим, тут мы говорим про черновцы, про Украину, правильно? Вот, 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 вот в чем я хотел скажи. А вот кого бы ты мог назвать сегодня из самых активных таких активных спортсменов? Твоих соперников, скажем, на сегодняшний день. Честер Шима это с Чехии. Парень где-то весит около 180 килограмм, такой под 2 метра ростом. Я думаю, если будет финал, то он приедет сюда выступить. Он очень сильный парень. Я тебе скажу больше: когда мы я приехал на этап Кубка Европы, знаешь, бывает такое, что повышает веса. То есть мы приехали, он повел нас кушать, организация, да, он говорит, йог будет, это коромысло, по-нашему, 470 килограмм. Мы покушали, он мы идем к отелю, не покушали, он говорит, 480, на 10 килограмм задрал планку, мы идем к отелю, он говорит, 512, я говорю, э, ты, может, успокоишься, я говорю, наконец-то уже, потому что, я говорю, есть где-то предел, потому что 470 изначально было заявлено в прайсе, который пришел ко мне по электронной почте, что будет 470, mm -hmm. это хороший вес, он говорит, 512, я даже, если на Арнольде носили 508, знаешь, лучшие спортсмены мира. То 500, да, я говорю, 512. Но я, кстати, к слову, выиграл. То упражнение пронес 512 килограмм 12 метров за 15 секунд. Понятно. Да. Костя, ну мы так образно немножко поговорили. Скажи, твои пожелания, наверное, нашим телезрителям, нашим радиослушателям, что да ты хотел и... пожелать? Да, знаешь, вообще, как бы, Иду, знаешь, вижу, люди в мусорках лазят туда-сюда, меня, меня это так коробит, что я просто... Я тоже не замечал вижу. это, замечал. Просто я не могу. Идет нормальный человек, вроде где-то, хоп, он ныряет туда, знаешь. Я бы хотел, чтобы этого на стране вообще поменьше было, знаешь, поменьше просящих. Хотя я вижу, что все делается для того, чтобы оно было. Не для того, чтобы его не было, а для того, чтобы было. Я не могу, Пфф, цены в аптеках, все, все как бы, это же регулирует государство. То есть, если вы как бы говорите, там революция гидности, так сделайте что-то, чтобы мы увидели, что это так. Еще до сих пор никого не наказали. Уже два года пошло. Да, прошло, да это факт. То есть, реально, если взяться, мы, говорится, грибами кидается, но ничего не делается. Костя. Пожелание, вот. чтобы люди были счастливы, чтобы больше улыбались. Но я не вижу, как бы пожелать-то я могу, но не вижу, что оно будет, понимаешь? Поэтому любите друг друга. Программа «Ласточки на гнездо» всегда рада тебя принимать в гостях. Мы очень рады, что ты пришел. Спасибо тебе большое. Друзья мои, у нас в гостях был, повторю еще раз, чтобы мы запомнили, самый сильный человек Украины с 2009 года, Центральной Европы с 2012 года, победитель и призер этапов Лиги Чемпионов и рекордсмен мира Константин Ильин. Костя, большое спасибо за общение. А Я вам, друзья мы... Пригласили. Что, сейчас песню? А вам, друзья мои, я желаю всего самого хорошего. Это была программа ⁇ Ласточки на гнездо ⁇ До новых встреч. До новых встреч.